Здравствуйте, достароводы. Знаете что? Вот такой звук у меня появился. Слушайте. Слышите, да? Это бульканье, кваканье, кукареканье, кто его как только не называет. Звучит он почему-то именно с левой стороны от двигателя. Ну, сейчас под колесо залезем там. Ну, слышите, да, это звук? Наверняка. Так вот. Кто-то думает, что там это ролики, помпа, ремень, там все что угодно. Нет. Дело это в клапане картерных газов. Вот он находится здесь сверху. Буду я его разбирать, смотреть. Если есть возможность, просто почищу. Если нет, значит, что-то буду дальше химичить. Сниму дальше ролик с этим делом. Все, пока. Ну что, ребята, не понимаю, что происходит с машиной. Дерьмо какое-то. Только хотел снять ролик, сказать, что все получилось. Кукареканье ушло, поменяв клапан на китайский аналог. Ну, послушайте, что происходит. Вот так он у меня теперь запел. Раньше был звук отсюда, кукареканье это. Теперь вообще реально аж прям вибрация идет от него. Я слышу вибрацию, чувствую. В Венделе ездил на китайской мембране, все было хорошо. Тут прокатился 110 километров, ну, до другого города, до соседнего. Ехал быстро, ехал 150. Выжимал почти все, что можно из машины, сильно торопился. И после этой динамичной скорости большой, у меня вот так клапан теперь начал крякать. Что за ерунда? Сейчас разберу, посмотрю, что там опять с мембраной непонятно. А до этого все было хорошо. Отсюда звук ушел. Стало тихо работать. Его сейчас нет. А вот это теперь клапан закукарекал, блин. Ладно, будем смотреть. Так, значит, по поводу снятия клапана этого. Дергаем шланг соска с этого, да? Вот он клапан, вот он снимается элементарно просто. Значит, что? Вот, и вон на чем он держится. Эти два усика, да, скажем так. Так, где? Маленькая отверточка. Очень удобная. И подцепляете на себя. Ну, на себя подцепляете. Я с одной стороны... Так, видно? Я с одной стороны поддел. И все. Поддел, он спокойно вышел. Вот так он держится. Вот и все. Легко снимается. Сейчас буду разбирать его, половинить. Смотрите, что за говно. Меня уже это реально бесит. Машина новая, 1,5 года только ей. То какое-то кукареканье с этой стороны. Поменял мембрану, поставил, перестала кукареканье идти. Все хорошо, машина 2 недели работала. Хотел уже ролик скинуть, что не парьтесь, заказывайте китайский аналог и все будет ништяк. 100 километров проехал с быстрой скоростью, все. И клапан сам теперь заквакал. Да что такое-то? Сейчас посмотрю, разберу. Продолжение следует. Итак, располовинил я клапан. Половинится он не так сложно. Ножиком я вот таким вот ножиком простым, да, посередочке здесь. Раз его и располовинил. Ну что, вскрыл я клапан, смотрю. Мембрана стоит у меня китайская. С машины Cherry Tiggo. Они идентичны. Но почему-то она выгнута в эту сторону. Когда я разбирал снимал родную мембрану, она не была так сюда выгнута. За это, наверное, он и захрюкал у меня сейчас. Что за лажа? Почему ее сюда так выперло? Сейчас посмотрю, разберу дальше мембрану. Так, ну что, вот смотрим. Что тут необычного? Все хорошо. Клапан чистый. Я пошел в роликах видел, клапаны так засраны эмульсией, всякой там шнягой. У меня чистый клапан. Машина ездит на газу. Потому что экологическое топливо там. Что там говорить, о чем речь? Пружина. Вот значит китайский клапан. Вот он. Вот пружина китайская, вот наша. Разница только в высоте пружины. С чем еще отличается? Мембрана китайская, мембрана наша. Абсолютно одинаковые. Цена нашего клапана 5500. Цена китайского 150 рублей. Вопрос реношевцам. Вы что, охерели что ли? За кусок пластика с куском резины вы просите 5500, блин. Вообще уже оборзели, уроды, блин. У меня уже нет слов. А вот этот клапан стоит 150 рублей. Абсолютно идентично. И все было хорошо, когда я поставил мембрану с китайской машины.
Ездил вот 2 недели, уже хотел ролик скидывать, что меняйте, не бойтесь. Все здорово было, пока я не протопил 100 километров с большой скоростью. Сейчас он захрюкал, не пойму причину, почему. Мембрана целая, все целое, что ему надо? На всякий случай, кто будет искать взаимозаменяемость клапанов, вот смотрите, вот это его. Камера чуть дерьмовая на телефоне, не сфокусироваться никак. Что теперь? Я не знаю, блин. Поставлю родную опять мембрану, подрастяну, попробую пружину. Растяну чуть-чуть, чтобы сила жать была больше. Какого черта ему надо? Че он меня захрюкал, блин? То, что я пропилил 150 километров, ну и что такого? Со скоростью 150 я имею в виду. Ну, местами 170 выжимал максимум. Не слышат меня товарищи, ГИБДДшники. Торопился сильно, топил мощно. Блин, вот. Сейчас сделаю, соберу, посмотрю. Если не будет рюкать, еще покатаюсь недели 2. Потом уже скину ролик в YouTube, если у меня все нормально будет. Ладно, все, пока. Собираю, все. Так, ну что получилось? Поставил я заново клапан с родной мембраной. Почистил опять эту всю шляпу, блин, средством для чистки карбюраторов. Хотя он и так был чистый, без эмульсии, сами видели. Все. Слушайте. Я сейчас показывал сильно, там, до 5000, там, до 6 на холостых. Все, хрюканья вот этого нету. Пищалки этой. Что надо ему, я вообще не понял. Но я поставил родную мембрану. Хотя с китайской я благополучно откатал 2 недели. Никакого хрюкания не было, пока я вот динамично не разогнал машину до хороших скоростей. Зато сейчас опять появился звук с этой стороны. Такой, да, вот, кваканье это дурацкое. До этого его не было с китайской мембраной. Вообще лажа, не понимаю, что происходит с этим клапаном дурацким. Но кусок пластика покупать за 5000, у меня желания совершенно никакого нет, чтобы заменить его полностью на новый. Буду ездить пока так. Если за 2-3 недели я не услышу никакого больше усиления звука дурацкого, этот ролик вы увидите в YouTube. А выводы делайте сами. Одно могу сказать точно, что клапан от Cherry Tiggo 3 полностью взаимозаменяемый. Я имею в виду внутренность, мембрана, которая нужна, если кому-то, у кого износилась, она подходит. И машина у меня хорошо работала, пока вот я ее сильно не разогнал. Вот. Ну вот такие вот дела. Ладно, все. Покатаемся недельки 2-3, посмотрим. Скину финальный ролик. Отбой. Так, ну что ж, ребята, значит, вот смотрите. Снимал я видео в июле, сейчас начало сентября. Откатал больше месяца. Около 1000 километров проехал. Что могу сказать? Все в порядке, слава богу. Здесь никакого шума нет, который был раньше. Кряканье это. Клапан тоже ведет себя хорошо. Никаких шумов, никаких звуков. Все в порядке. Что было с ним, непонятно. Я вернулся к родной мембране. Уходил от нее, потому что отсюда шел шум. Нехороший так. Кваканье. Сейчас кваканья нет. И клапан сам тоже молчит, слава богу. Все нормально стало. Что было, непонятно. Номер, значит, китайского клапана я вам скину к ролику. Я его сфоткал. Увидите номер, если кому надо. Он реально подходит. Сама мембрана. Если кому-то надо заменить именно ее, только вот заказывайте клапан китайский, и все будет в ажуре. Ну все. А что надо было в машине, я не понимаю нифига. Почему был звук, сейчас его нет, а мембрана моя же родная осталась. Куда он делся, непонятно. После этой моей динамичной езды, что ли, все пропало, что я 100 километров проехал с большой скоростью. Как-то вот так, короче. Даже не знаю, что фиксированно сказать в конце ролика. Но факт остается фактом, что нужна мембрана, заказывайте китайскую, она подходит. Все. Проверено. Я на ней спокойно отъездил 2 недели. Все было хорошо. Ну ладно. Всем пока. Думаю, этот ролик кому-то будет полезен. Все.